Боже мой, боже мой, боже мой, боже мой. Тупой? Як? Зачем ты используешь дитюра на английском звуковой эффект? Ты знаешь, этот звуковой эффект плохой для здоровья. Ты должен использовать солдаты ура звуковой эффект или ничего. Или люди аплодируют, или гаджи ура звуковой эффект, или ярый ура звуковой эффект. Ты слушаешь нас? Нет, ты ленивый. Ты используешь вонючий звуковой эффект. Ты вонючка, фу-фу-фу-фу-фу, фу-фу-фу. Вот что гаджи тебе скажет. Кем ты вырастешь, кем ты станешь, ты ничего не добьешься этой жизни. Вот, такие звуковые эффекты используют многие люди. Такие как Квинка использовала, Симбочка-пимбочка использовал, Мистер Клик использовал, Дели Автоматив сделал, хотя он удалил видео в дитюра на английском. Салага Сталлон сделал, Ото Медиа сделал, и ты сделал. Конец.